Какой-то добрый человек чуть-чуть накурил. Это обычное дело. И воняет теперь во всей комнате. Fuck your teal shirt. О. Fuck your teal shirt. And then keep coming next to me. Надо что-то еще подложить, чтобы получше. Fucking teal shirt. Почему-то всегда вот задевает шестая струна. Попробую сейчас без очков. Проверим, правильно поставил. Я немножко подглядел, правда, без очков плохо вижу. Перед кем я, правда, выступлю? Просто у меня родители так воспитали, что я оправдываюсь все время. Даже перед... А так, кстати, шизофрения может развиться, если... Ты будешь оправдываться, потом ты будешь оправдываться перед... Ну, я не из тех, кто кого-то гнобит за шизофрению, наоборот. Типа, ты будешь оправдываться перед предметами, там, знаешь, и может развиться что-то плохое, пограничное состояние какое-нибудь. Это не очень хорошо, если родители тебе подают двойные сигналы, там. Заставляют оправдываться все время. Вот упал. Ай, неправильно. На один лад помахнулся. Ладно.
Вот правильно. Как одиноко без тебя. Буду петь грустные песни о любви, про тебя. Что-то забыл, вроде вот это, да? Попал правильно. Да ё-моё, чё она дребезжит? Вот. Это всегда дребезжит, а это-то ладно. Наугад сейчас. Блин, что-то всё хуже и хуже получается. Thank you.
темнеет уже, надо быстрее пейзаж рисовать. Всего 10 минут поиграл, офигенно.